Всем доброго времени суток. Обратился ко мне клиент с просьбой собрать компьютер и чтобы уложиться в бюджет. В сторону серверных процессоров и материнских плат клиент не захотел смотреть, и поэтому, исходя из его денег, было принято решение собрать все на 1155 сокете. А что из этого получилось, смотрим дальше. Ссылки на все железо есть в описании, если вдруг кто захочет бюджетную игровую сборку. Клиент изначально был против подсветок, но корпус от фирмы Aerocool Cylon ему понравился и решил приобрести его, черного цвета. Такой же, но уже белого, мой рабочий ПК. Скоро сделаю обзор на него, как найду видеокарту, ибо сижу пока на встроенной графике. Выбрал он этот корпус не мини-версию, а ATX. Он на рублей 700 дороже обходится, но пространства в нем больше, хотя можно было и мини для этой системы. Начал я с корпуса, так как в него все и будет собираться, но раз уж комп под игры и собирается с нуля, значит и корпус должен радовать глаз. Блок питания тоже с подсветкой, и он такой же, как и у меня, Thermaltake Smart RGB 500 на 500 Вт, и блок, скажу сразу, просто отличный. На момент покупки без подсветки блока не было, да и попали на скидки, что купили его за цену в версии без RGB. Накопителей в системе будет два. Это жесткий диск от VD Blue на 1 терабайт стандартный с 64 мегабайтами кэша и SSD под систему от Crucial BX500 на 240 гигабайт. Такой же покупал и себе под рабочий ПК. Ну, тесты я проведу, посмотрим, что покажет в этой системе и есть ли вообще разница между 1156 и 1155 сокетом в скоростях. Оперативок в системе две планки по 8 гигабайт каждая, и кто смотрит мой канал уже, наверное, догадались, что они от фирмы Venedo, просто отличная память, как всегда. Видеокарта от фирмы Gigabyte GTX 1060 на 3 гигабайта с пластиковым бэкплейтом. Была куплена не новой, а тесты будут позже. Кстати, забываю напоминать, что заказывать с кэшбэк-сервисами очень выгодно. EPN и Letyshops вам в этом помогут. Ссылки на регистрации есть в описании. Благодаря экономии в этих сервисах я покупаю себе разные вещи. Допустим, последняя моя покупка был шуруповерт от фирмы Deco. В общем, всем советую. А теперь самое интересное. Мать и сердце. Я специально начал с конца, чтобы немного разнообразить выпуск. А что идет по степени важности, материнка или процессор? Думаю, материнка это самый важный компонент, и поэтому начну с процессора. А он тут, как уже понятно по названию выпуска, Intel Core i5-3570, он же на 2 ядра и 4 потока на 22-нанометровом техпроцессе и с TDP в 77 Вт. Частота у этого камня 3,4 ГГц, кэш третьего уровня 6 МБ и максимально держит частоту оперативки в 1600 МГц. Охлаждать его обязуется кулер от фирмы ID Cooling SE802 с 80 мм вентилятором с 2200 оборотов в минуту и рассеиваемой мощностью в 95 Вт. Как раз и посмотрим, на что он способен. Ну и материнская плата от фирмы Asus B75M Plus на 1155 сокете, соответственно с чипсетом B75 и форм-фактором microATX. Ну, комплектована она хорошо. 4 USB 2.0, 2 USB 3.0, 2 PS2, HDMI, DVI-D, VGA, 7.1 канальный звук и Ethernet порт. И это все на задней панели. Надеюсь, всем понятно, что если стоит процессор от Sandy Bridge, то порт PCI Express X16 будет 2.0, а на Ivy Bridge версии 3.0. По питанию тут все просто 3+1 и без радиаторов на цепях. В принципе, они тут и не нужны. И на этом с материнкой все. Больше о ней сказать нечего. Ну ладно, железом вроде все, а теперь немного синтетики и прогоны тестов по скоростям. А дальше тесты в играх, все как обычно.
Начнем пожалуй, с SSD, а он напоминает Crucial модель BX500 на 240 ГБ. Тест Crystal Disk Mark на чтение и запись выдал 557 и 503, что в общем-то хороший результат. Следующим будет процессор Intel Core i5-3570, тест в синтетике программой Cinebench R15, и тут результатом я более чем доволен, 506 кубит, и это я считаю достойный результат. Ладно, пошли дальше. Видеокарта GeForce GTX 1060 на 3 ГБ и тест в синтетике программой FarmArk в разрешении Full HD и результат 4371 points. И все отлично просто. А теперь более реальные тесты в играх. На этот раз у меня было больше времени, и поэтому я записал побольше игр, чем обычно. Пожалуй, начну тест с игры, у которой хорошая графика, и это Shadow of the Tomb Raider. Настройки на средних, причем включено все и разрешение Full HD. И видим в среднем 50-60 кадров, даже наверное 57-80 будет правильнее. Никаких фризов и статтеров нет, играть приятно. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't gon' run us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Следующая игра, которая никак не захотела у меня нормально работать, GTA 5. Разрешение Full HD, настройки на стандартных. Put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rep, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, no motherfucking front of this. I ran in the trouble with the troops, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. И она фризит, не смог понять, в чем дело. Перебрал настройки, никакое железо не упиралось в свои возможности, и все же лаги были дикие. Возможно, все дело в паке игры, так как это не онлайн-версия, но FPS 150-160, иногда просаживается до 60, что-то непонятное там творилось. Ну ладно, перейдем на следующую игру, это Far Cry 5, настройки на высоких, разрешение Full HD, и тут картина совсем другая. Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Запустил бенчмарк, и результаты хорошие, как и ожидалось, а именно минимальный 63, средний 70 и максимальный 82 кадра. Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team, take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rep, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, no motherfucking. А я перехожу к следующей игре, и это Fortnite. Настройки на эпических, разрешение как обычно Full HD, и играть я в нее не умею. Почему-то ни Fraps, ни MSI Afterburner не захотели запуститься вместе с этой игрой, но играть было комфортно, лагов и фризов не было.
Ну конечно же CSGO, куда же без него с его разбросом FPS, настройки на высоких, разрешение, понятное дело, Full HD. Короче, как и говорил, разброс от 107 до 217, в основном же 160-180. В любом случае играть комфортно, фризов и лагов нет. А теперь проект, который лагает по умолчанию, PUBG. Настройки на высоких, что-то было выключено, разрешение Full HD. В воздухе, пока летел, наблюдал 100 с лишним кадров. Приземление показало небольшой разброс от 80 до 110. Фризов и лагов нет. Еще одна игра, которую просят протестировать, Warface. Настройки на высоких, разрешение также Full HD, и посмотрим, что тут будет. You have one shot on stage, what you got to play, generic drops for days, still the people rage, am I not insane? Can you А тут можно наблюдать 140 минимум и 210 максимум в особо нагруженных сценах и менее нагруженных соответственно. go back where you belong? Yeah, there's nothing wrong with giving up, moving on, cause I took your girl to prom, she can't help but sing this song. Comes off till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth till the smoke clears out, and my high harass. I'ma rip this shit till my bones collapse, till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out, can't shut my mouth. Ну и последняя игра — это World of Tanks со своим движком Core. Разрешение также, настройки на ультрах, и игра прекрасно оптимизирована. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby. В основном же FPS держится выше 100 кадров, при взрывах может просесть до 80, но никаких лагов и фризов нет вообще. I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring me or fucking bothering me. And the fact is, we just practice on this madness. That is why our status is like a canvas. Chances our advancement is enhancing, and this new expansion's like a mansion. Жду вашего мнения в комментариях, только примите в учет, что серверных систем клиент не захотел и отдал предпочтение в сторону Intel. В общем-то и все, сборка получилась прекрасно сбалансированной и максимально дешевой для своих задач. Напоминаю, не все железо выбирал я сам. Если кое-что заменить, можно еще удешевить, а возможности вы видели. Не забудьте подписаться, поставить лайк и нажать на колокольчик. А на этом мой выпуск подошел к концу, я с вами прощаюсь и до скорых встреч. Всем удачи и хорошего настроения.